Не, вот сколько столетий? Говорят 200, говорят 300. Мог бы ты дать определить свой? Противостояние против кого имеешь в виду? Ну, России. Ну, если России брать, то Россия появляется где-то во второй половине XVI века. Вот здесь тоже важный момент, то, что мы говорим, то, что она появляется, это, знаете, как само как государство, это московское, оно там находится далеко. Здесь выдвижные какие-то базы, например, у американцев есть вот эти натовские базы по всему миру, да, где-то они находятся, базы военных. Но это же не считается территорией Соединенных Штатов Америки. Вот то же самое на Кавказе, вот этот город Терки, Сунжинский отрог, они еще говорят, как бы были такие две крепости, и вот это считается вот как появлением России на Кавказе. Но они просто, это вот две какие-то крепости, где сидят казаки, они там абсолютно ничего кавказским народам сделать не могут, вооруженно они никакой из себя серьезной силы не представляют. Потом уже в 17 веке вот попытка такая происходит, с Астрахани еще приходит подкрепление, но их быстро на место сажают, они надолго забывают. И следующее такое серьезное уже, можно сказать, появление России на Кавказе, это вот поход Петра Первого. 20-е годы 18 века. Это вот можно сказать вот серьезное такое появление уже России. До этого это просто какие-то две базы, которые особо из себя ничего не представляют. Просто как представляют Россию на Кавказе. Поэтому вот с появлением Петра Первого можно считать вот уже серьезные такие крупные боестолкновения. Со второй половины 18 века, 1763 год, это Моздокская крепость, и вот эта Екатерина II, которая вот у них там, как у мусульман бывает, мы Иерусалим освободим, у православных точно такая же была тема, Константинополь освободим. И вот на этой волне активное уже именно завоевание Кавказа начинается. Вот геноцид ногайского народа, который первый пострадает. И так с этого начинается. Но это вот я такого мнения придерживаюсь. Кто-то говорит 400 лет, но вот это 16-17 век, это я больше считаю как знакомство, а вот уже вот как активное противостояние, это начало 18 века. Благодарю. Я... Ассаламу алейкум. Валайкум ассаламу раматуллах. Валейкум ассалам. Меня слышно хорошо сейчас? Тебя, да, тебя слышно. Я сейчас хотел бы одну тему поднять, одну тему, которую мы утром обсуждали. Я утром на работу шел, когда как-то сумбурно вмешивался, комментировал. Мы как бы обсуждали образование, создание республики. И мне хотелось бы вернуться к этому вопросу. И жалко, по-моему, здесь нету этого, с кем мы это утром обсуждали более так активно. ММ, по-моему, у него было. Его, по-моему, здесь и нету, да? И я бы хотел бы как бы более развернуто ответить на этот вопрос, который мы утром обсуждали. И мне время нужно, если вы меня послушали бы, я надеюсь, потом и он придет, если он сейчас здесь не слушает. И я бы такой развернутый ответ хотел бы дать, вот что касается создания, образования республики. Давай. Начну я, конечно, с создания, образования самого Советского Союза, потому что как бы из Советского Союза все это потом и развалом Советского Союза заканчивается. Я сейчас сразу хочу сказать, что я сейчас буду поверхностно больше объяснять, не уходить в конкретику, в детали, потому что это вообще многочасовой разговор получится. Хотя именно детали, они важны всегда бывают. Я сейчас постараюсь вот так в общем картину изложить.
Я заранее как бы говорю, что я многое буду пропускать, проходить и что-то обобщенно просто рассказывать. Например, начинаем с февральской революции 17 года, когда как бы конец царской власти наступает. И февральская революция 17-го, ее можно считать такой либеральной, такой демократической, ну такой хорошей революцией, которая так без большой крови случилась. И были надежды, что вот тогда были надежды у России, может быть, она пойдет другим путем. Но в октябре происходит это, назовем ее Ленинской революцией, да, приход Ленинской партии к этой власти. И с этого начинается создание, образование этого Советского Союза. Если февральская революция когда была, и вот эта элита на Кавказе, еще воспитанная уже царской Россией, она еще надеялась на какую-то реформацию, автономию в составе Российской империи, то после Октябрьской революции и в январе, ну скажем, ликвидация этого учредительного собрания, которого все ждали, Горская республика, как бы, как мы знаем, провозглашает независимость и полностью берет путь на построение независимого Кавказского государства. В 1918 году большевики появляются и на Кавказе. Ну, если так, как на Кавказе, говорить, можно эти микрофоны отключить, а то я слышу звук. Но ты можешь... Короче, и в 18 году вот эти большевики начинают появляться на Кавказе, начинается противостояние, но там как бы идет война, можно сказать, и против казаков, и против большевиков, и мы много раз этот вопрос здесь поднимали, что разделение, какая-то... Ну, как бы кавказские народы бывают разделены и разобщены, и на разные части делятся. Какие-то верят большевикам, какие-то идут за Горской республикой, какие-то потом будут в союзе с белогвардейцами, которые появляются в начале 19 года. Это вот армия Деникина. И сейчас более постараюсь быстро проходить. Вот это 19, с начала 19 февраля по 20 год идет основные боестолкновения против этих белогвардейцев. И здесь важный момент. Большевики тогда особо силы и авторитета не имеют на Кавказе. Это вот обычно можно смотреть какую-то литературу коммунистов, они там говорят, съезд там горских народов, такой-то съезд, ну, делегаты, которые там участвовали, количество делегатов, кого они представляли, кто их уполномачивал, это сразу становится ясно, что нету такого большого авторитета или поддержки в общем населения Кавказа. И после армии Деникина с 1920 года начинается укрепление этой советской власти на Кавказе, но в Чечне вот в марте как бы Узун-Хаджи скончался, и этот эмират Узун-Хаджи, можно сказать, быстро деградировал. Но 6 мая снова происходит съезд у чеченского народа, и как бы соблюдается преемственность, заявляется о продолжении построении и образовании Эмирата и Кавказского государства, и начинается противостояние, вот сейчас я хочу это подчеркнуть, именно против советской России, против большевиков. Это вот съезд рядом с Онтруа есть Кьечо-Кварт, это известное место, где обычно собирался съезд и какие-то решения выносил. И на этом съезде 6 мая было как бы принято решение продолжить борьбу, и попросили возглавить эту борьбу внука имама Шамиля, сына имама Шамиля Мухаммад Камила, но он вместо себя прислал своего сына, это внука Шамиля Саид Бей. И этот Саид Бей приехал в Тифлис
в Тифлис его поехали, оттуда забрали. Это был мулла из этого же Туан-Тароя, Ахмад Бахаев, как Ганука мулла известный, Али Сайханов. Они его привезли туда, и он пошел оттуда в Дарго, как его отец, как бы начал в Дарго, сделал себе как бы резиденцию, скажем так. И вот этот год у нас с 1920 по 1921 идет именно борьба против советской власти. Вот идут активные военные действия, воюют именно против большевиков. В 21 году и Нажмудин Гацинский, в том числе в Дагестане, ведет это сопротивление, но в 21 году уже происходит ослабление, и большевики активно предлагают, почему большевики вообще получали какую-то популярность или поддержку на Кавказе, потому что они вот все, что хотели люди, они говорили, вот мы все вам дадим, вот все, что вы хотите, землю дадим, вы шариат хотите, шариат, ну вот на все бывает, вот все мы вам дадим. И в какой-то момент уже какая-то часть народа начала говорить, что давайте, если они нам и шариат, если они нам самоуправление, все оставляют, то, может быть, прекратим сопротивление. И хотя все это не поддерживают, в частности, этот Али Митаев, который мы знаем, он был против, он тогда говорил, вот когда в 21 году вот к этому решению пришло сопротивление, он был недоволен этим, он открыто говорил, что люди обманулись, что не надо верить этим русским, но так получилось. Что делают большевики? Они, чтобы немного притупить сознание, создают как бы аналогичную Горскую республику. Вот была Горская республика, созданная как независимая, а они как бы создают свою большевистскую, скажем так, коммунистическую. Потом ее сразу начинают на куски делить. Вот это просто обман, я сейчас не буду подробно вот так каждый этап, каждый промежуток объяснять. Главное, что в 1922 году сразу уже, вот 20-21 мы сказали, какие-то там затихания происходят, но в 22 году, когда становится ясно уже и для интеллигенции, что это все ложь, снова начинается... Валай, шумы, эти шумы мешают мне. Это что за микрофон? Не отвлекайся, я буду их вырубать, обычно говоря. И вот в 22 году начинается сопротивление снова как бы. И я хотел бы сейчас документ именно прочитать, именно документ, я хочу прочитать его полностью, чтобы вот хорошо поняли, что начинается в 22 году. Я сейчас зачитаю документ. Это РГВА, фонд 25896, дело 285. Политическая обстановка и движение бандитизма в Чеченской автономной области, предшествование операции разоружения Али Митаевшим. На фоне возврата плоскостной Чечни к старым феодальным отношениям и расцвета анархии, к концу 1922 года по всей области начинается нарождаться одно из крупных политических движений в Чечне, известное под именем Али Митаевщины. Будучи наиболее умными и дальновидными представителями и всех боровшихся за власть феодальных фамилий, это я сейчас читаю документ коммунистов здесь, поэтому к терминологии я, наверное, надеюсь, все будут относиться с пониманием вот этой терминологии, которая используется. Шейх Али Митаев весьма быстро учитывает создавшуюся обстановку, используя анархию и бездействие советского аппарата, а главное, опираясь целиком на реакционное духовенство, он начинает собирать вокруг себя силы, якобы в целях укрепления власти, но в действительности для восстановления шариатской государственности. Такое собирание сил первоначально протекало путем вербовки мюридов и в заключении союза с менее активными фамилиями. В конечном счете дало Али Митаеву господство на плоскости. Затем национальная интеллигенция, являющаяся выходцами из нарождавшей торговой буржуазии, будучи также недовольной политикой горского правительства, выдвинула требования автономии Чечни и вошла в союз Али Митаева.
как представителем единственной реальной силы, начавшей господство в Чечне в условиях непрекращающейся анархии. Поэтому в Чечне еще до выделения ее автономную область был выброшен лозунг «автономия и шариат», вокруг которого объединились плоскость и предгорье. Горы, уже заняты внутрипатриархальными противоречиями, на этот процесс реагировали мало, но вообще были настроены антисоветски, поскольку не получили от революции советской власти конкретных улучшений своего быта. В силу изложенного советский аппарат в тогдашней Чечне мог работать только при поддержке духовенства стариков, что в действительности имело место, придавая советскому аппарату совершенно несоветский характер. Более того, официально возглавлявший советский аппарат Чечни председатель чеченского Ревкома Эльдерханов, считаясь с возрастающим влиянием Али Митаева, не мог провести ни одного мероприятия без предварительного с ним согласования. Советская власть была подменена Али Митаевщиной. Одновременно с этим мюридизм, как военная организация Али Митаева, достигла в 1923 году значительных размеров, распространяясь даже за пределами Чечни в Ингушетию, соблазняя горцев выгодами работы у власти и могуществом Али Митаева. Такая обстановка Чечни была своевременно учтена зарубежными контрреволюционными организациями, стремившимися установить через многочисленных агентов в горах свою базу. Причем были предприняты шаги привлечению на свою сторону авторитетов не только Али Митаева, но и Нажмудина Гацинского и других, в результате чего Гацинский надолго остался на Кавказе прочным резидентом от Антанты и зарубежных горских контрреволюционных организаций. Эти обстоятельства привели к необходимости арестовать Али Митаева, что и было выполнено в середине 1924 года. Арест Али Митаева и удар по его организации значительно разрядил обстановку, дав возможность роста новым общественным прослойкам, безусловно, советской формации. Таким образом усилился комсомол, женское движение, причем влияние комсомола настолько возросло, что крестьянская беднота стала находить в нем защиту своих интересов и рассматривала его как новый советский аппарат в противоположность отмирающему старому, созданному Али Митаевичу. Все это вместе взятое к весне текущего года привело к значительному падению шариатских судов и отходу от духовенства части крестьянства, равнявшегося на комсомол. Естественно, что духовенство, увидев в таком сдвиге начало своего конца, повело ожесточенную кампанию против комсомола как разрушителя религии, выдвинуло категорические требования восстановления шариатских судов и начало одновременно поддерживать бандитизм. Представители же чеченской интеллигенции, желая использовать этот момент борьбы, приступили к сведению старых счетов с чеченским ЦК, противясь его якобы колонизаторской политике и пропагандируя восстановление полной национальной автономии Чечни. Всех перечисленных предпосылок оказалось достаточно для того, чтобы в начале текущего года в Чечне появились признаки нарастающей борьбы. Борющими силами в данном случае явились с одной стороны комсомол и вокруг него вся здоровая советская общественность, и с другой стороны реакционное духовенство, спасавшее свое существование, и интеллигенция с национально-шовинистскими стремлениями. Кроме того, по всей области продолжал остро стоять земельный вопрос, вытекающим из него кровавыми неурядицами. Нагорная Чечня по-прежнему путалась в своих экономической немощи, и Гацинский подготовил переход к имамату, пользуясь тем, что фактически советской власти в Нагорной Чечне почти не существовало. Наконец, отсрочка предстоящей окончательной ликвидации шариатских судов из ходатайственной ЧК ЦИКом в разгар завязавшейся борьбы неожиданно укрепила позиции духовенства и заставила промежуточные слои изменить ориентацию на последнее, ввиду несомненной якобы помощи духовенству со стороны советской власти. Таким образом, постепенно вновь созрела обстановка, приведшая в свое время возникновению Али Митаевщины и осложнению к тому же поднявшему голову бандитизму. Вот этот момент, это 1920 по 1924 года. Это вот эта борьба продолжается. Но в 1922-23 году с применением авиации бомбятся населенные пункты и на западе, и на востоке Чечни. То есть вот эти активные боевые действия с применением авиации происходят и в 22 и 23 году. В 24 году Али Митаева арестовывают, и в 1925 году, ну это может с конца 24 и на 25 год происходит восстание.
И уже оно такое мощное восстание происходит, что где-то более 6000 войск вводится, и с применением авиации начинают подавлять это восстание. И вот когда это восстание будут подавлять, в этом восстании и в плен попадет Нажмудин Гацинский, он будет расстрелян в 1925-м, и Али Митаева тоже расстреляют в 1925-м. И лидерами будут и Атаби Шамилев Умаев, это вот сын вот этого Зумсу Умаева есть, который еще с Алимбеком Хаджи был, это вот его потомки будут тоже одни из лидеров этого восстания. Шейхи Белу Хаджи, Солса Хаджи, Саид Салгириев, Гибертиев, ну их еще много вот так лидеров. Это вот мощное восстание, и его подавляли, например, из 200 с чем-то населенных пунктов Чечни 100 с чем-то подверглись обстрелам артиллерии и авиации. Потом в 1929 году снова происходит восстание. Это восстание, оно возглавляется Щитой Истамыловым. Это один из лидеров в Эмирате Узун-Хаджи. И Ахмад Ганбахаев, которого я говорил, который Саид Бея привозил внука и как бы вел эту борьбу в 20-х годах. И Али Сайханов и Джовдхан Муртазалиев. Это вот 29-30 года. Это они лидеры. Тоже идут военные действия активные и на западе, и на востоке Чечни. Потом в 1932 году, 1932 год, это вот известное восстание, новый имам, Муцу имам его, как в чеченском народе знают, Муцу Шамилев у него фамилия. 1932 год тоже такое мощное восстание. Вот если мы сейчас возьмем, вот как я начал с 20-21 года, то, что вот активно в Чечне против уже большевиков, против советской власти воевали, и мы видим, что 20-е годы в основном идет такая война против исламского духовенства, скажем так, да, вот ликвидация шариатских судов, и вот как Нажмудин Гацинский, Али Митаев и других шейхов, которые я перечислил, и это вот как бы наследники и Эмирата Узун-Хаджи в том числе. И если в основном в 20-х годах идет война с таким электоратом, да, как это сказать, с таким населением Чечни, что происходит в 30-х годах? В 30-х годах, и вот этот момент важен, то, что Сталин с болезнью этого Ленина и с кончиной вообще потихоньку укрепляя свою власть, именно к 1934 году жестко, можно сказать, этот уже Советский Союз, он находится в руках этого Сталина. И вот эти моменты я сейчас тоже буду упоминать, потому что история Ингушетии и Чечни, она связана. Она и там вот связывается, и в 90-х годах она имеет свою роль. Как бы это нужно знать и чеченцам в первую очередь, и ингушам вот эту историю. В 1934 году вот эти репрессии, которые применяются по отношению уже к тем чеченцам, которые поверили большевикам, да, они были представителями этих коммунистов, большевиков, но к этому моменту с вот этой коллективизацией, раскулачиванием, они были не согласны с той национальной политикой, которую ведет Советский Союз, или вот эта сталинская команда в лице этого Сталина. Они начали выступать против, и уже их начали преследовать, арестовывать, и в принципе потом их начали и расстреливать. Это вот эти 30-е годы полностью все вот это вот большевистская, коммунистическая элита или власть именно в лице представителей чеченцев и ингушей была арестована, расформирована. И это вот Идрис Язиков для ингушей, я скажу, который очень почитаем. Он сначала был осужден, потом помилован, потом снова задержан, обвинен, и в конце концов его тоже расстреляли. И вот так много уже расстреливали и сажали тех, которые поверили. И, например, вот у нас то, что знают в народе известный Абдурахман Автурханов, который ушел в эмиграцию и много боролся против Советской России. Он, можно сказать, в те годы, в 20-е, в основном 20-е,
и начало 30-х, с 34-го он уже тоже попадает под репрессии, можно сказать. Он как бы являлся представителем этой новой элиты большевистской, и именно был из элиты. Вот если бы вот так все не прошло бы, он как бы стал первым номером или головой этой Чечено-Ингушетии, потому что именно был представителем красной элиты. Точно так же Хасана Исраилова возьмем, которого мы все знаем как борца против советской власти, но в то время, вот эти 20-е годы, до начала 30-х годов, эти люди были как бы коммунистами, большевиками, это были теми людьми, которые поверили. Тот же этот Майырбек Шарипов, брат Асламбека Шарипова. Вот именно вот эти люди, которые поверили коммунизму, поверили большевикам и надеялись, вначале верили, да, что эти люди именно что-то хотят и что-то благое принесут народу или Кавказу. Именно в 30-х годах, в начале 30-х годах уже к ним приходит понимание, что это всего лишь была маска, что это практически та же самая имперская, царская Россия, которая в начале, когда была слаба, говорила, и шариатские суды все позволяла, но по мере укрепления своей власти начала подавлять и религию, и национальное самосознание. Это не только в отношении чеченцев, ингушей, это делалось в отношении всех народов. Здесь я хочу это отметить, в том числе и против украинской национальной элиты, в том числе против грузинской национальной элиты. Это вот советизация, скажем так, началась, да, когда вот хотели стереть вот это национальное самосознание народов. Вот так мы приходим к концу 30-х. Восстания продолжаются в 40-м году именно, когда происходит реабилитация, помиловали Хасана Исраилова, предложили ему снова какой-то пост, вот это известно, я не буду это все зачитывать, это можно все в интернете читать, где он официально, можно сказать, объявляет, что осознал, что понял, что из себя представляет власть большевиков, и вот он будет выступать против нее и бороться. И начинается вооруженное противостояние против советской России уже с лидером Хасаном Исраиловым. Здесь важный момент, который нужно отметить. 1940 год, это примерно вот первые месяцы, январь-февраль, это вот тогда происходит. То есть тогда, когда Советский Союз действует в союзе с фашистской Германией. Да? Вот этот момент запомните, он очень важен. Я сейчас и 20-е, 30-е годы рассказал. Понятно, что никто советской властью был недоволен. Я сейчас не буду все документы зачитывать, но если вот то, что я даю информацию, я его даю очень обрезанно, коротко, поверхностно, в надежде на то, что это как бы проявит какой-то интерес у каких-то людей, и они будут дальше заниматься, изучать, и они будут более детально находить подтверждение всего этому. То, что именно, когда я говорю, что именно народ был против, если вы будете читать документы, которые многие рассекречены, они есть, вы будете видеть, что именно целиком население было против, и советская власть именно осознанно терроризировала, угнетала, уничтожала, и в этом я имею в виду, когда говорю, что нас завоевывали, Советский Союз нас именно завоевывал. И вот этот момент, 40-й год про Хасана Исраила, когда я говорю, снова к этому вернусь, это то время, когда Советский Союз помогает Гитлеру, потому что Вторая мировая война, мы как знаем, у Советской России начинается в 41-м, в июне, да, а на самом деле она началась 1 сентября 1939-го, да, вот это Советский Союз никогда не хочет на это акцентировать. Почему? Потому что он помогал вот этой фашистской Германии, Гитлеру всем возможными способами помогал. То есть в 1940 году вот это восстание чеченцев под руководством Хасана Исраилова, это, можно сказать, восстание против вот этого союза фашиста-коммунистов, да, потому что они тогда союзники. Это я для чего говорю? Потом, когда нас будут выселять, обвиняя в германофильстве, вот надо об этом знать, что мы еще до того, как Германия напала на Советский Союз, воевали против Советского Союза, союзника этой фашистской Германии. С 40-х годов у нас начинается восстание, сразу, как обычно, горная часть, Галанчевский район, Чеберлоевский, Шаройский, он практически полностью освобождается, отпадается. Где-то вот как базы в Шатойском районе, какие-то точки только остаются. Точно так же предгорья начинают восставать.
В 1941 году Майырбек Шарипов тоже присоединяется к этому восстанию, и это еще больше набирает обороты. И вот так в 40-е годы, 42-й, 43-й года, вот этот 42-й очень важный год, когда немцы к Москве, к Сталинграду шли, то в это же время советская армия активно применяла и авиацию, и войска на Кавказе, именно подавляя восстание Хасана Исраилова и Майырбека Шарипова. Активно применяла свою армию. Это тоже важно, вот я хочу снова к этому возвращаться, как мы находились с самого начала в этом Советском Союзе, мы находились в противостоянии, в перманентной войне. Потом наступает 1944 год, в 1944 году нас депортируют, в депортации до 1949 года у нас население все время уменьшается, мы вымираем. Вот это вымирание только прекратится к 50-му году. А до 44-го, по 49-й, вот эти 5 лет, если взять, вот даже по тем официальным, которые вот есть источникам, да, просто даже если опираться на них, 150 примерно тысяч умерло. Вот только за эти 5 лет население убывало. Вот становилось нас все меньше и меньше. Это вот тоже последствия. Сама ссылка, депортация, она ужасна. Но первые 5 лет мы просто вымирали там. И вот если опираться даже на официальные источники, это более 100 тысяч людей в минус у нас ушло. В 1953 году этот Сталин умирает, начинается типа переосмысление, там критика этого Сталина. В 1956 году более обсуждение, в 1957 восстанавливают Чечено-Ингушетию. И чеченцы и ингуши начинают возвращаться домой на Кавказ. К 60-м годам, можно сказать, основная масса уже вернется. И вот теперь начинаем 60-е, 70-е годы. Начиная с 60-х годов, вот это люди, которые принимали участие и в Эмирате Узун-Хаджи, они еще живые, те, которые принимали участие вот в этих восстаниях в 20-х годах, они еще живы. Например, в частности, я сейчас пример приведу, вот известная личность нам, Шамиль Басаев, да, его дедушка Исрапил служил именно, воевал в Эмирате Узун-Хаджи, его родственники были участниками и воевали в Эмирате Узун-Хаджи. В 60-х годах они живы, какие-то родственники, они активно выступают против советской власти. Эти встречи происходят, и они, знаете, как происходят? Вот это вирдовое братство, оно как бы способствовало тому, что были как бы маленькие партии, или современным, если жаргоном выражаться, это были как бы джамааты, да, где какой-то узкий круг собирался, и они друг другу верили, и откровенно вели какие-то беседы, обсуждали, и в частности обсуждали вот, разные новости международные, то, что Радио Свобода передавало, встречались, обсуждали, вот, говорили, вот, что можно сделать, или снова подняться на восстание. Это вот в 60-х годах уже есть. Я сейчас не хочу вот полностью фамилии, все более подробно в 60-е годы уходить. 70-е годы это еще активнее. Почему? Потому что появляются студенты, которые получают образование, уже формируется как бы новая, можно сказать, элита. Это уже начинается и среди вот такой студенческой элиты, скажем так, которые учатся в каких-то российских вузах в Москве, в МГУ, в Ленинграде. Сейчас вот с этого момента я должен уже как бы упоминать и ингушей, потому что в 90-е, 91-е годы наша история очень связана. И вот это создание, образование независимости своего государства, оно у нас переплетено, поэтому я должен сейчас как бы и упоминать, какие движения были и у ингушей среди ингушского народа. Если как бы вернуться в сам 1934 год, вот сейчас я уже рассказал и про 20-е, по 30-е годы, очевидно, что никто ни у ингушей, ни у чеченцев тогда не спрашивал, хотят ли они объединяться в одну республику. Ну, сейчас из той информации, что я сказал, понятно, что там никто никого не спрашивал. И, как я сказал, в 30-х годах вот всю эту элиту, своих даже большевиков на уровне каких-то районов, всех прям арестовывали,
всех как бы пустили под пресс, всю эту элиту Чечено-Ингушетии, и чеченцев, и ингушей в том числе. Очевидно, что там никто не спрашивал ни чеченцев, ни ингушей, чего они хотят. И вот это вот объединение этих двух республик, это было как бы трагедией и для ингушского народа. Если кто-то более-менее ознакомлен с этим, он будет знать, что для ингушей это считается как ликвидация их государственности, их самостоятельности. Это как бы черный день истории ингушского народа. Почему он важен для нас, вот эти моменты, которые я сейчас говорю, они в том числе важны и для Дагестана, они в том числе важны и для Кабардино-Балкарии, и для Карачаева-Черкесии. Вот когда разные народы объединены в одну республику, я думаю, что для них, помимо того, что самим чеченцам и ингушам важно знать вот эту историю, ну, это как бы примеры на будущее для народов, которые живут в одних республиках, на примере чеченцев и ингушей, изучая, почему тоже им нужно знать, чтобы не совершить в будущем каких-то тактических или стратегических ошибок на пути создания, обретения независимости. Поэтому я посчитал это важной темой, и вот так более развернуто на него отвечаю, поэтому извиняюсь за то, что занимаю времени. Что происходит, если возьмем 1944 год, то ингуши тогда, еще во время ссылки, есть документы, донесения. Среди ингушей вот это было понимание, что если бы, ну как разговоры, скажем, что если бы они не были объединены с чеченцами в одну республику, то их могли не депортировать, что непонятно, за что ингушей депортировали. И если бы они были отдельной республикой, возможно, это их не постигло бы. Я что хочу сказать, вот это понимание, насколько это трагедия для ингушей, и 34-й, в том числе и 44-й. Поэтому в 60-х годах, или конкретно, если сказать, это 1965 год, и же ингушская интеллигенция начинает поднимать вопросы, писать письма, обращаться в Москву и стараться уже лоббировать вопрос о восстановлении ингушской автономии, обретении своей собственной республики, своего государства. То есть, как я сейчас сказал, среди и чеченцев, среди чеченской элиты или среди чеченского народа в 60-е, 70-е годы начинает эта тема обсуждаться, подниматься. И в том числе и среди ингушского народа она точно так же начинается. И в 60-е, и 70-е годы. И в частности, сильное влияние именно на интеллигенцию, в первую очередь, можно сказать, оказала вот эта известная книга в Чечне, это Абузара Айдамирова «Длинные ночи, Ехе Бюснаш». Потому что написана она была на основе документов, это такой исторический, художественно-исторический роман, потому что какие-то документы, ссылки он использует, там художественная составная тоже имеется. Ну, вот эта книга, она тоже сильно повлияла на настроение людей. Вот люди, которые росли, формировались в этом Советском Союзе, они вот буквально использовали, я не знаю, эту книгу. Вот там есть одна клятва в этой книге, когда во время восстания Алимбека Хаджи дается клятва, что будем биться до конца, что никто не изменит пути независимости. И если кто-то откажется или предаст этот путь независимости, то он свою кровь как бы дозволяет. Вот буквально доходило до того, что вот эта интеллигенция, собираясь где-то, читая эту книгу, они эту клятву зачитывали и давали клятву между собой, что мы тоже будем биться за независимость, будем стремиться к независимости, и ни в чем этом не изменим. Это вот очень важный момент, я его подчеркиваю, потому что оказала сильное влияние. Вот так мы проходим, например, 1972 год, сейчас я здесь акцентирую снова на ингушах, начиная с февраля по ноябрь активно снова активируется ингушская элита,
она пишет письма, обращается в Москву, детально объясняет свои проблемы, объясняет, что образование вот этой Чечено-Ингушетии, объединение в одну республику, что очень трагически и очень негативно, отрицательно отражается на ингушском народе, что это как бы ущемление национальности ингушей, и они просят восстановления автономии. В том числе ингуши тогда обращаются, обосновывают и просят восстановить свою автономию, свою государственность. Именно из-за того, что прошел вот так 1972 год, в 1973 году вот эти известные митинги, которые были, когда ингуши вышли на улицы Грозного и активно митинговали, требуя восстановления справедливости, но тогда они не были услышаны. И я сейчас знаю, что я вас задерживаю, постараюсь быстрее рассказывать. Короче, переходим к 80-м годам. В 80-х годах возникают разные чеченские организации, как бы более формируются уже какие-то группы, которые к концу 80-х будут сливаться в одно движение. В конце концов это превратится в Войнавскую демократическую партию. На 88-89 годах активируются ингуши и проходит съезд ингушского народа в 89 году, где уже снова официально на основе вот этого съезда ингуши провозглашают стремление к восстановлению своей автономии. Потом наступает 90-й год. 90-й год – это важный год, как мы сказали, с весны начинается уже вот эти разные, издаются законы в Советском Союзе, которые 26 апреля, вот этот известный закон, когда принимается, что автономные все республики переводятся на уровень союзных республик. Но это такая реформация была, попытка сохранить Советский Союз. И основываясь на этом, многие республики, начиная с самой РСФСР, России, скажем так, в июне, она свою декларацию принимает. В июле свою декларацию принимает Осетия. Это тоже важный момент. Эту Осетию я здесь отдельно упомяну. Но там всего более 12, по-моему, республик эту независимость, суверенитет объявляет. Здесь важный момент, я хочу упомянуть Осетию, это 1990 год, июль месяц, декларация о суверенитете Осетии, Северной Осетии. Там четко у них черным по белому прописано, что ни СССР, ни РСФСР не могут вмешиваться и решать какие-то территориальные вопросы Осетии, то есть в лице этой же Осетии, с принятой ей декларацией, она четко говорит о том, что она хозяин на этой территории, и абсолютно, что там СССР или РСФСР скажет, если они недовольны, это не будет действовать на территории Осетии. Этот важный момент тоже, хочу его здесь как бы галочку на нем поставить. Начиная с весны 90-го года, ингуши просили чеченцев чуть-чуть подождать с провозглашением декларации, отложить до второго съезда этих депутатов РСФСР. Чеченцы как бы в этом поддерживали. Еще в 90-м году, в марте, это даже есть в Ютубе, вы можете смотреть, как на митинге в Назране приезжают Залгаев, Бисултанов, где они говорят, мы полностью вас поддерживаем, мы за автономию. Ну, как бы идет поддержка и чеченцев в желании восстановления своей государственности в составе этого РСФСР и автономии. И вот так как бы откладывается декларация чеченцев по просьбе ингушей, но в конце концов происходит этот съезд в ноябре, 23-25 ноября 1990 года, съезд чеченского народа, где провозглашается независимость, принимается декларация, 26 на 27 ноября Верховный Совет ЧССР ее принимает, и провозглашается независимость. Здесь важно отметить, что съезд был чеченского народа, и чеченцы, здесь эти видеосъемки тоже есть в интернете, можно видеть, как они скандируют «Нохчи-чё», «Нохчи-чё», что на съезде, конечно, речь шла
о чеченском государстве, но так как это была Чечено-Ингушетия, то именно посовещавшись и с ингушскими депутатами, придя с ними к согласию, взаимопониманию, Верховный Совет провозглашает независимость Чечено-Ингушетии. Вот это важный момент. Вот с 27 ноября чеченцы и ингуши, или Чечено-Ингушетия, она становится независимым суверенным государством. Она уже не находится в СССР, она уже не находится в РСФСР. По всем законам, по всем правилам международного права на самоопределение народов, все нюансы соблюдены. И они признаются. Они признаются так, как мы потом увидим, что в марте 91-го вот это будет референдум, хотят ли сохранить Советский Союз, и будет одновременно референдум по РСФСР, там должность президента. И если вот эта верхушка Верховного Совета ЧССР еще соглашается на союзное, что да, мы готовы подписывать союзное, то вот эти выборы президента или сначала введение такой должности президента РСФСР, они вообще как бы не признаются и на территории Чеченской Республики как минимум не проводятся, но на территории ингушей пытаются провести вот эти какие-то референдумы, ну именно считая себя частью РСФСР. Почему? Потому что ингуши не хотели обретать независимость, и они хотели просто восстановления своей автономии в составе РСФСР. Теперь мы в 1991 году это уже упомянули, да, что Чечено-Ингушетия является независимой полностью. Это признается и СССР, это признается и РСФСР. И здесь только речь стоит о том, что надо подписать вот этот союзный договор с СССР, если СССР сохраняется. А РСФСР вот в марте, в конце марта, когда Ельцин приезжает, по Кавказу проходит, и он именно как председатель этого РСФСР, этой Российской Федерации, он просит и спрашивает, а подпишете ли вы федеративный договор? То есть и там и Ельцин или РСФСР, Российская Федерация, признает, что Чечено-Ингушетия является уже отдельным независимым государством. В противном случае она не говорила бы, а подпишете ли вы федеративный договор, если считала бы, что мы находимся в Федерации России. Это вот этот важный момент, который вот сегодня утром мы обсуждали, когда говорили про референдум. Я не знаю, этот ММ здесь находится в данный момент. Итак, идем дальше. Здесь мы это закрепили, что никакого федеративного договора мы с Россией не подписали и отказались. И вот в этот момент именно происходит раскол. Я уже говорил, снова повторюсь, много раз об этом говорил. То, что в апреле представители Войнавской демократической партии ОКЧН, скажем, они сначала идет делегация, которая старается Завгаева поддержать, сказать: не спасавай, не сдавай назад, мы стоим за тобой. Потом в конце мая непосредственно Джоухар сам встречается с Завгаевым и точно так же ему говорит: не сдавай назад, мы за тобой, идем до конца. Но там уже Завгаев проявляет слабость, это уже чувствуется, что сомнения у него закрадываются в голову. Поэтому 8 июня 1991 года происходит второй съезд чеченского народа, который как Конгресс чеченского народа известен, и там создается учредительное собрание, которое вот уже начинает как бы параллельно создавать государственную систему. Здесь были обвинения в адрес Верховного Совета ЧССР. Почему? Потому что с 27 ноября, как мы провозгласили суверенитет, нужно было как бы проводить выборы, создавать новые органы власти, ну как бы формировать уже по-новому государство. Но это не предпринималось. И именно поэтому возникли сомнения, способна ли эта элита идти до конца. Поэтому 8 июня создается
учредительное собрание, где уже начинают обозначаться, что должны быть проведены выборы, избрание президента, парламента. Ну, как бы начинается вот этот путь. Вот здесь у нас раскол как бы происходит. 20 июня, у нас 8 июня этот происходит окончание, 20 июня вот эти депутаты Ингушетии точно так же принимают эту декларацию, но она как-то у них в воздухе зависает. Потом у них это повторится уже 15 сентября. Будет повторное провозглашение и как бы восстановление автономии в составе РСФСР. Но сейчас как бы вернемся назад. Вот 8 июня съезд ОКЧН, 20 июня ингуши провозглашают тоже свою Ингушетию. Итак, мы идем к августу. В августе 19 и 21 это всем известный ГКЧП. Именно в эти дни должен был пройти вот это подписание союзного договора. Вот это то, что мы говорим, обновленный Советский Союз, где союзные республики должны были подписать какой-то новый договор на каких-то новых условиях. И вот там возникает это ГКЧП, которое старается не допустить этого. Ну, как военная хунта, скажем так, старается прийти к власти. Эти 3 дня у нее это не получается. Эти 3 дня, то, что в Москве идут свои действия, в Грозном идут свои действия, активно народ выходит с 19 августа на митинг, выступает и против ГКЧП, и даже в целом уже вообще последние остатки, да, какого-то доверия, что что-то может с этим Советским Союзом попутное произойти, оно как бы утрачивается, и начинается вот жесткое требование отставки Завгаева и продолжения пути построения независимого своего государства. Эти митинги, они, которые начинаются с 19-20 августа, они продлятся практически месяц, можно сказать. И важный момент, 26 августа после ГКЧП приезжает делегация Хаджиев, Хасбулатов, еще другого я не помню. Но вот Хаджиева как бы выбирают кандидатом из Москвы, команда Ельцина и Хасбулатова, что они хотят убрать Завгаева и туда поставить Хаджиева. Кстати, этот Хаджиев был одним из тех, кто поддержал этот ГКЧП или эту военную хунту. Это тоже надо запомнить, эту личность, потому что потом она превратится в оппозицию. И что это за оппозиция, которая поддерживала ГКЧП, самую такую военную хунту вот этого режима, который хотел снова вернуться, наверное, будет понятно, что такой человек не может потом говорить о какой-то оппозиции, о каких-то демократических ценностях. Но важный момент какой, когда они 26 августа приезжают, то Верховный Совет, где Завгаев председательствует, они вообще не признают, они говорят, мы независимое государство, нас вообще не касается, что там РСФСР или что там он принял, как бы вы свободны, проваливайте, если вот так жаргоном можно выразиться. Это тоже, я хочу сейчас, вот это, как его звали, который Тумсу там оппонировал, вот этот Милов, как его там звали, что Верховный Совет во главе с Завгаевым четко заявлял, что он независим от СССР и независим от РСФСР. Это еще до Джохара Дудаева, да, еще не произошло 6 сентября. Это важный момент. И этот ММ сейчас здесь, наверное, не присутствует. Меня слышно? Меня слышно? Да-да. Этот ММ, наверное, не присутствует. Вот этот важный сейчас момент начинается вот здесь. 6 сентября, еще важный момент, 26 августа вот этот Верховный Совет продолжает свою работу, да, они там определяют, вносят поправки в Конституцию, вводится вот этот пост президента, обсуждают вот, что должны пройти выборы президента. То есть, как бы, стараются идти теперь своим путем, скажем так. А митинги, они идут за отставку Завгаева. Здесь как бы все население вышло за поведение при ГКЧП Завгаева, который себя повел неопределенно.
это как бы его авторитет и доверие к нему окончательно разрушило, и поэтому активно идут большие митинги, активно народ ночью, днем вообще не уходит с улиц. Так это продолжается до 6, да? В первых числах сентября снова как бы третий этап этого АКЧН, снова собирается съезд. Ну, там уже более конкретные обсуждения, снова подготовка к выборам, организация выборов президента, парламента. И вот 6 сентября что происходит? Именно простой народ, его не возглавляет ни Джохар Дудаев, ни Зелимхан Яндарбиев. Это вот простой народ, который в течение 3 недель на улицах и требует отставки этого Завгаева. Никакие не боевики, как сейчас где-то ты читаешь, там боевики ворвались в Верховный Совет, там что-то захватили. Нет, это самый обыкновенный простой народ, который просто в порыве, вот эти 3 недели ожидания, надо просто понимать, где-то 3 недели вот так выйти, провести ночи на улице, требуя и ожидая какой-то справедливости. В конце концов, народ просто пошел в этот Верховный Совет и как бы потребовал, чтобы это была произведена отставка. Никто насилия, не вот этот Куценко, который выпал, он просто выпрыгнул, сам спрыгнул, разбился. Никто его не выкидывал, никого не убивали. Это вот один человек умер, который выпал из окна, испугался и бежал. Никто никого там оружием не избивал, нет, просто народ пришел и просто жестко потребовал, поставил перед фактом, скажем так. И Завгаев, как бы, вот эта речь тоже известная, он как бы эту свою отставку принял, сказал, что он идет в отставку. Да, потом через несколько дней он откажется, как бы это же не юридическая форма, он просто сказал, потом он будет отказываться. Но к 15 сентября приедет этот Хасбулатов, они как бы снова соберут вот эти остатки. Еще важный момент, что до 15 сентября будут депутаты складывать эти свои полномочия, и к 15 сентября можно сказать, что Верховный Совет, он все физически прекращает существование. Почему? Потому что депутаты просто, вот считаясь мнением народа, видя, к чему пришел народ, что это именно волеизъявление народа, они просто будут как бы отказываться от своих этих депутатских полномочий. И к 15 сентября там те, кто даже остались, они из себя ничего не представляют, как кворум. Но они как бы то, что соберутся, и они просто официально, окончательно закроют этот вопрос, что Завгаев в отставку и расформирование этого Верховного Совета. Конечно, потом они что-то захотят снова, но это уже ни в какие законы, в рамки, ни по международному, ни по Советскому Союзу, ни РСФСР вообще не входит. Полная отсебятина каких-то пару человек, скажем так, которые стараются что-то уже урвать. Поэтому это никак серьезно воспринимать нельзя. В конце сентября уже Москва начинает шантажировать, угрозы делать по разным каналам. В первых числах, вот это 15 сентября, еще важно, как я сказал, что ингуши снова повторно как бы провозглашают свою эту независимость, свое восстановление своей государственности. И что происходит в октябре, вот этот важный момент. По поводу Ингушетии, независимости, они независимость провозглашают. Ну, я как бы эту терминологию, государственность, когда говорю эту независимость, это как бы больше... Тебя просто неправильно поймут сейчас. Да. Ну, независимость, это как бы от Чечни они независимы становятся, а входят они в РСФСР, да, в Российскую Федерацию. Они просто автономию свою объявляют. Да, и я просто, чтобы не задеть как бы так государственность, термин использую, хотя о какой государство в государственности может идти речь, если так сказать, к слову. В октябре приезжает Рудской, который одновременно, вот этот момент сейчас очень важен. Вот что начинает происходить, почему чеченцам надо знать эту историю, и как она связана у чеченцев и ингушей. Я сейчас ингушскую тему не хочу разбирать, ее можно, есть как бы в интернете один YouTube канал, там есть блогер ингуш,
Ахмад Бархо его зовут. Он более детально рассказывает, поэтому кому интересно, они могут просто погуглить, найти его. Он там более подробно рассказывает ингушскую историю вот этих дней. Я здесь как бы сейчас хочу на что обратить внимание, что в октябре в первых числах приезжает Рудской, одновременно пытается оказывать давление на чеченцев, угрожает. И ингушам он говорит, что надо вам подождать с провозглашением или созданием своей автономии, что надо как бы Чечено-Ингушетию сохранять. И тут появляется какая, я не говорю про всю элиту ингушей, я сейчас ее не буду как бы разбирать, какая часть что говорит. Как я сказал, это можно на этом канале увидеть более подробно. Но известная как НСИ, народный, Народный совет Ингушетии, по-моему, они как бы начинают, да, вот за сохранение Чечено-Ингушетии. И какая-то часть вот этих, как Хаджиевых, скажем так, как вот этот Арсанова, которого Ельцин назначает своим представителем, они тоже присоединяются. Вот какая-то такая номенклатура, да, скажем, вот этого с коммунистов, они как бы пытаются теперь лоббировать интересы России, которая не хочет, чтобы чеченцы уходили. И здесь в первую очередь Ельцин или Рудской, вот эта Россия пытается сохранить Чечено-Ингушетию, как бы просит ингушей подождать с отделением. Ну, мы идем к этим выборам президента и парламента 27 октября. Мы проводим выборы президента. На выборах президента изначально было, по-моему, 6 претендентов, помимо Джохара Дудаева, в том числе этот Аслаханов, Айдамиров. Но как только вот этот жесткий прессинг пошел с Москвы, они сразу свои как бы эти, ну как бы сняли себя с этих выборов на президентство. Остались 3 кандидата, и вот прошли выборы, из этих 3 кандидатов победил Джохар Дудаев, точно так же прошли парламентские выборы, выбрали депутатов, присутствовали наблюдатели из Эстонии и Грузии, если я не ошибаюсь, то есть как бы были свои наблюдатели. С этого момента это уже именно Чеченская республика независимая, не Чечено-Ингушетия, а именно Чеченская республика. Далее что происходит? Мы начинаем, ну вот этот ноябрь месяц я уже говорил, что, по-моему, с 7 ноября Ельцин вводит чрезвычайное положение. Ну, пытается, это как бы вообще уже не территория РСФСР, это уже вмешательство. И здесь я снова хочу напомнить про августовские события, когда приезжает вот эта делегация от Ельцина, и в лице этого Хаджиева, где Верховный Совет и Завгаев тоже жестко дают понять, что мы независимы, и нам не указ ни РСФСР и ни СССР. Это я сейчас хочу снова подчеркнуть, что здесь не именно Джохар что-то как-то там делал, начинал, что эта независимость, она была признана и очевидна для Ельцина еще тогда, в бытность Верховного Совета ЧССР. Поэтому здесь уже полное вмешательство в дела независимого государства. Это вот первая такая попытка России вооруженным путем. Она 7 ноября вводит, как бы провозглашает, скажем так, вводит, куда она ведет чрезвычайное положение, вылетает вот этот десант из Москвы, который должен был прилететь, там всех разогнать, взять, арестовать Джохара Дудаева и типа закрыть эту тему. Десант приземляется в Ханкале, его, можно сказать, разоружают, но потом оружие вернут, их потом отпустят по просьбе, хотя могли и не отпустить, и там уже закончить все с ними. Далее мы идем я сейчас вот так поверхностно иду, 92-й год, 31
марта попытка военного переворота, захват телевидения, где именно уже представители так называемой вот этой оппозиции, которые были вооружены именно Россией, убивают 2 человек, которые были охранниками в этом здании, пытаются захватить это телевидение, потом туда выдвигается простой народ, и еще они открывают огонь, убивают одного пожилого старика. Это есть даже фотографии, если вы будете интересоваться, смотреть. Вот как простой народ просто идет к этому телевидению, они оттуда открывают огонь. И это 31 марта, именно тот день, когда Россия снова требует подписать федеративный договор. 31 марта 1992 года Россия как бы признает, что мы не находимся в РСФСР, мы не находимся в России. Это как бы кнут и пряник, или там пряника даже нету, это вот как бы угроза, да? Одновременно с этим захватом телевидения они еще хотят, чтобы мы им федеративный договор подписали. Мы, конечно, никакой федеративный договор им не подписываем, мы жестко их ставим перед вопросом вывода оставшихся войск с нашей территории, потому что становится очевидно, что Россия переходит к каким-то провокациям военным. И в июне 92-го последние вот эти советские войска, которые у нас появились в 2020 году, они покидают нашу территорию в июне 92-го года. И в июне 92-го года провозглашается, вот как бы когда для России становится очевидно, что никакой Чечено-Ингушетии им не удастся сохранить, потому что очевидно, что и ингушам не хочется в этой Чечено-Ингушетии жить, им своей автономии хочется. Чеченцы тоже показали и показывают, что этот номер не пройдет. И Россия становится перед фактом, и только в 92 году, в июне, она этот свой закон или указ принимает и провозглашает вот эту Ингушскую республику в составе РСФСР. Без конкретики. Вот провозглашена Ингушетия, ни границы не определены, ни парламент, главное, нету никакого парламента, они не делают, это именно Россия не делает. Вот этот вопрос, он важен для самих ингушей. И сейчас я более хочу и ингушам на это акцентировать внимание, что Россия абсолютно не собиралась изначально ничего давать ингушам. Все она врала, и про пригородный район врала. И вот даже в 92 году, в июне, она как бы провозглашает конкретно каких-то действий. Вот сейчас надо провести там выборы, создать парламент, президента избрать, определить эту территорию, потому что пригородный вопрос остается же. Здесь надо конкретно решить с этим пригородным. Нет, Россия не делает этого ничего. И вот так мы приходим к октябрю, к этому конфликту, который происходит вот эти 5 дней, когда зачистка пригородного района происходит от ингушей, исход ингушского народа. В это же время самое интересное, что в первых числах ноября почему-то армия России начинает вторжение в Чеченскую республику, на территорию Чеченской республики. Конфликт происходит в пригородном районе, а армия начинает заходить в Чечню. Это вот была провокация. Хотели, чтобы чеченцы активно вмешались в пригородный район, и тогда для наведения порядка, и тогда еще можно было бы для России восстановить Чечено-Ингушетию, потому что по факту еще ничего нету, как бы Чечню они не признают, Ингушетии конкретно ни в лице парламента, ни президента, ничего нет. Это уже мои такие мысли, мои такие выводы, что если бы эта провокация удалась, возможно, они лелеяли надеждой, что они смогут восстановить эту Чечено-Ингушетию. Ну, чеченцы как бы туда не вмешиваются. Грозный официально говорит, что мы в это не вмешиваемся, мы нейтральная сторона. Россия начинает вводить войска, они прям до Давыденко эти войска зайдут. Давыденко это уже в глубине Чеченской республики. Но военный конфликт удастся избежать. Частично эти войска отойдут. И вот так
по факту образуется как бы и Ингушетия, когда и пригородного района они лишаются, с этой стороны у них образуется граница с Чеченской республикой, потому что войска там становятся. И в этом же 92 году уже переходят к другим методам, начинают стараться угрожать или развращать, совратить представителей парламента Чеченской Республики. Приезжает Шахраев в Грозный, старается вести какие-то переговоры, хотя те, которые участвовали в этих переговорах с чеченской стороны, депутаты, они потом отказывали, что они подписывали какое-то разграничение полномочий, что об этом речи не шло. Но Россия это выдавала в СМИ, что вот происходит разграничение полномочий между субъектом и Москвой. Ну, это вот начало провокации уже внутри создания, внутри чеченского конфликта, внутри гражданского, скажем так, конфликта российской стороной. У нас начинается кризис парламентский. У нас и в 92 году кризис как таковой начался. Были свои проблемы и внутренние с ситуацией криминала, политические проблемы, и поставленные Джоухаром министры были неудачными, они занимались коррупцией, воровством, разграблением. Парламент, что у нас еще проблема была, что вот эта конституция, она у нас тоже неудачно получилась. В каком плане? Что не было понятно, кто главный, или парламент главный, она так написана, или президент главный, парламент старался в своих руках власть концентрировать. У президента тогда ничего не получается, какую роль он должен играть. Такой кризис у нас уже с 92 года начинается. Именно в этот кризис, можно сказать, вмешивается Россия, уже старается как бы играть на этом. В 93-м в начале у нас начинаются уже сильные такие противоречия, противостояния в парламенте между депутатами и между кабинетом министром, да, в лице, во главе с этим Джохаром Дудаевым. Постепенно эти провокации нарастаются, и этот парламент, он хочет провести референдум. Вот этот момент, который я утром сказал, потом я подумал, я там про референдум сказал, что да, его можно было бы провести, чтобы там юридические какие-то нюансы соблюсти. И потом я подумал, может быть, меня неправильно поняли, потому что это референдум, это не касался референдум независимости. Почему? Потому что вот я сейчас вкратце, можно сказать, в общих красках обрисовал, да, как этот Советский Союз на нашей территории появился, как мы встречали этот Советский Союз, как у нас вот эти первые 20 лет, 20 с лишним лет прошли в Советском Союзе в противостоянии, в войне, как они нас потом депортировали, как мы возвращались, и они нас всякими путями ущемляли. Я родился, вырос, я помню начало 80-х годов, конкретно ущемление. Мы, будучи в своей республике, в своем городе, в этом Грозном, мы были как бы людьми там второсортными, третьесортными. Прям вот эта ксенофобия по отношению к чеченцам, она вот просто пропитана была. Мы, будучи у себя дома, были не хозяевами, запрещали вот это всем известные факты, что нельзя было на своем языке говорить ни в трамваях, ни в школе. Я учился в 11 школе, меня учитель указкой бил, если я начинал что-то почитать. И то я просто, у нас была одна девочка в классе только чеченка, и я просто вот чеченка, что-то хотел ей сказать, говорите на человеческом, на каком языке говорите. Вот такое отношение было. И оно было повсеместно, по всей республике такое. То есть, вот в таком состоянии мы жили в этом Советском Союзе, вот в таком состоянии мы пришли к распаду этого Советского Союза,
Вот в таком состоянии мы и проводили этот съезд, и принимали эту декларацию независимости, потом объявляли повторную как бы именно независимость уже с окончанием Чечено-Ингушетии, именно чеченского государства, проводили эти выборы. Эти же выборы президента, выборы парламента, в которых участвовал народ, избирал и президент, это снова и снова волеизъявление народа, начиная с Чеченского съезда 23-25 ноября 90 года. И вот к избранию президента и парламента, это же тоже волеизъявление народа, что он хочет свою государственность, что он за независимость. Поэтому о каком референдуме говорит этот домашний Хоси Юрт, я не понимаю, о чем они говорят. Вот этот референдум в 93-м году, на который я согласился утром, когда я сказал, да, вот, чтобы там все точки, этот референдум, он чего касался? На референдуме было 3 вопроса. Доверяете ли вы президенту? Довольны вы ли парламентом? И 3-й вопрос, если я не ошибаюсь, нужна ли нам президентская республика или президентская власть, как бы не лучше ли будет парламентская? Ну, как здесь в Европе мы наблюдаем, да, здесь как бы не президенты бывают, ну, например, в Германии, в Австрии, скажем, президенты здесь такую власть не имеют в руках. Наподобие этого. Вот эти 3 вопроса были. Вот этот вот референдум, если бы это не было бы провокацией, вмешательством именно российской стороны, да, его стоило тогда провести. Это просто для нас, для внутренней чеченской политики, он нужен был тогда, чтобы вот сегодня, как обычно хотят этим козырять, чтобы этого не было, вот чисто для внутренней, не в вопросе, независимы ли мы или хотим, нет, это вот просто, чтобы обновить вот это вот доверие к власти самой, не к вопросу независимости государства, а к самой власти. Да, это можно было бы сделать, если бы не вмешивалась Россия. Но так как Россия активно вмешивалась, не было возможности этого провести, поэтому официальная власть в лице правительства во главе с Джохаром Дудаевым были против, и в том числе народ его поддержал. Это точно так же можно видеть на видеосъемках, как народ выходит и поддерживает своего президента. То же самое, наглядное волеизъявление народа. И вот то, что все это провокации, становится очевидно, как с августа 93 года уже более такая нескрытая начинается поддержка России, так называемой оппозиции. Туда приходят ФСК, тогда было работники ФСК, я их по фамилии могу называть, но я сейчас не буду их перечислять, которые как бы начинают создавать так называемую оппозицию, создавать отряды, возглавлять их и вести вооруженную борьбу внутри чеченского государства. Это Натеричный и Урус-Мартановский район. Постепенно происходит накаление, применяется в 1994 году авиация, прилетают самолеты, вертолеты, бомбят. И Россия хлопает глазками, не знает она, что за самолеты, что за вертолеты, как зеленые человеческие в Крыму. Важный момент, который мы проскочили, это 93 год, октябрь, вот этот переворот, который произошел в Москве, расстрел Белого дома, потом вот эта конституция так называемая у России. Куда, вот смотрите, мы же говорили, помните, про 91 год, весна, когда союзный договор, референдум о сохранении Советского Союза, и референдум РСФСР, вот это пост президента говорилось, чеченцы не участвовали, именно не участвовали чеченцы, в том числе в лице Верховного Совета тогда. И вот это название ЧССР, оно было именно ликвидировано или убрано в марте этого же 91 года, и появилась именно Чечено-Ингушская республика. Как бы с тех пор мы не соответствуем даже названиям, никаким каким-то прошлым нахождениям в РСФСР. Почему? Потому что появилось новое государство, Чечено-Ингушская республика. Никакой ЧССР больше с марта месяца 91 года нету.
Потом я вам сказал, что вот Ельцин просил федеративный договор подписать и в марте 91 года. Потом, как я сказал, и 31 марта 92 года снова просил федеративный договор подписать. И в 93 году они пытались, ничего у них не получилось. И что они делают в декабре 93-го? Они просто в эту конституцию записывают эту Чеченскую республику. На основе чего? Вот на основе чего это делала Россия, здесь надо вопросы задавать. Она референдум провела, спросила чеченский народ, или какие законы международного права она в этом соблюдала, когда просто от балды взяла и какое-то независимое государство записала в свою конституцию. И потом, именно опираясь на это, что она вот так взяла, односторонне записала себе в конституцию, она как бы, считая, что на законных основаниях, она вторгается в Чеченскую республику Ичкерия и пытается навести конституционный так называемый порядок. Что это было? 2 войны я сейчас рассказывать не буду. Я на этом остановлюсь. Прошу прощения за то, что вот так долго рассказывал. Надеюсь, этот ММ здесь присутствует, или кто-то ему потом передаст вот этот рассказ. Поэтому никакого референдума после избрания президента Джохара Дудаева и парламента не нужно было нам ни в 92-м, ни в 93-м, ни в 94-м году. И тем более не в 97-х, 98-х годах. Поэтому волеизъявление чеченского народа, оно нам известно, это независимость, своя государственность, и в данный момент мы находимся под оккупацией. Поэтому это волеизъявление, оно сохраняется и считается, а все, что принято под оккупацией, оно вообще ни по каким международным законам не признается. Этот референдум 2003 года, который проводила эта Россия, он не признавался нигде, его никто не признавал, я имею в виду в мире, и в той же Чеченской республике. Все, я закончил. Если есть вопросы, могу ответить. Муслим, там момент, 26 ноября, 2 недели до ввода войск, вот этот штурм Грозного тоже был. Был еще 15 октября попытка, которая не удалась. Еще Это Кантемировская. Да. Это как бы... Да. Это как бы у них не удалось. 26 ноября так называемая оппозиция в кавычках с этими военными Кантемировской дивизии. Ну, мы это знаем. Вот они вторглись, у них это закончилось неудачей. И через 2 недели они официально уже открыто 11 декабря начали свое вторжение.